Ну что, друзья, закончил я камин. Камин у нас под облицовку. Облицовку ожидаем, вот со дня на день придет. Трубу я выложил, в общем, от зуба до края трубы вышло 5 метров. То есть тяга присутствует. Вот пытаемся сейчас разжечь, так сказать, первый огонь. Немножко дровишек небольших, то есть сильно жарить не будем. В принципе, у нас там загильзованный керамической гильзой дымоход, и сам камин уже сложен, наверное, неделю он стоит просох. Ну а в трубе там гильза, то есть думаю, не страшно. Сегодня только закончил. Вот. Ну, посмотрим. Не знаю, что в этих случаях говорят, наверное, с Богом. Шибер открыли полностью, то есть приточку я не открывал еще, думаю, как начнет тянуть, тогда уже. Ну, вроде как дым пошел вверх. Дрова у нас сосна, в наших краях сильно не разгонишься по дровам, поэтому топим тем, чем есть. Дружно они занялись. Ну. Горит вроде бы хорошо. Обещаю в дальнейшем, как облицуем, показать, как он будет выглядеть. Ну, все. Всем пока.